ветер молчит. Упал белой чайкой на дно. Штиль, наш корабль забыт. Один в мире скованным сном. Между всех времен, без имен и лиц, мы уже не ждем, что проснется бриз. Штиль, сходим с ума. Жара пахнет черной смолой. Смерть одного лишь нужна. И мы вернемся домой, где
Вот. Мы уже везде отвязались. Вот это красиво, голубая вода, вот это риф. Снизу вот это риф. Да, как я уже сказал, перезвонил, когда выяснил, я забыл просто. Это Суэцкий залив. От него идет Суэцкий канал в Средиземном море. Идет. Так, смотрим туда. Там цвет воды меняется на голубой, получается. Может там все риф. Как здесь. Вот сейчас подойдем, знаете, вот это все рифы. Вот их отсюда хорошо видно, эти рифы. Они красивые такие. Мы сейчас плавали вокруг них. И у меня есть видео, где мы плавали на этих рифах. Вон там, это аквалангисты. Очень красиво. Вообще маска, обалденно. Сверху смотришь, глубина кажется небольшая, а там глубина больше 10 метров. Ну, я не знаю, может даже еще больше. Я просто то, что видел внизу, там уже темно. Ну, вообще, по идее, здесь эти коралловые рифы, то, скорее всего, не сильно большая глубина. Но мы еще здесь постоим, потому что вон ребята аквалангисты рыбу подняли наверх. Вот девушка сидит в очереди, ждет. Сейчас ее будут сбрасывать в воду. Меня уже так сбрасывали. Вот ребята плавают. Вон аквалангисты плавают. Я также плавал сейчас. И Снежка также плавала. Видео у меня есть небольшое. Ну, блин, получилось на GoPro-шку снять этот боком. Я не понял, на какую глубину я опустился. Мне показалось метров на 6, на 5 точно я опустился вниз. Но что-то видео пересматриваю, как будто бы там наверху прям рядом. Ну, это может потому что обман, идет что свет. Ну, прямо я сколько, 6 раз продувался только. Ну, красивые какие. Тут еще есть, внутри есть туннель, сквозной туннель. Они тут прямо в туннеле плавают. Еще раз, что ли, купнуться сходить? Да еще раз сейчас купнусь, сниму видео прямое. Рифы, кораллы. Красиво. Так, вот я здесь.